Память нужно чтить наших отцов, дедов. Как мне отец сказал, это его жизнь. А они так вот топчатся. Тем более не убирают после себя, если уж так произошло. тому негативно. Мне все равно лично. Негативно? Это вандализм. Я понимаю историю. Историю нельзя переделать. Ну, равнодушно, в принципе. Снесли, то есть, значит, надоел. Положительно. Не должны не стоять вообще. Против этого. Потому что это история. А историю никак нельзя уничтожать. Какая бы она хорошая, плохая была, но она должна быть. История. То есть ни одной истории человека. а целого поколения, ни одного поколения. Нормально. Уже можно все. Нормально. Почему? Ну, потому что нам надо жить в Европе, а не где-то на задворках. Вы признаете Европу, Европейский Союз? И мы признаем положительно, нормально. Потому что, потому что это идол. Его век уже закончился. Сто лет. Сто лет неправильности жизни, новая эра, новые взгляды, новое понимание. Нужно все, чтобы молодежь выступала и делала. Вместо их нужно оставить святых отцов с крестами. Нужно побольше, чтобы люди духовностью жили. Тогда все получится, все будем замечательно указать можно, не? Это идиотизм чистейшей воды. Уже было это, уже было такое, весь мир насилие мы разрушим, уже разрушали. Ну и этого не понимаю вообще. Это идиотизм чистейшей воды. Я украинец, и мне стыдно за этих украинцев. Я извиняюсь. Отрицательно. Вообще памятники сносить ну, скажем так, это нехорошо. Не, не, не Если большинство в городе считает, что нужно снести памятники, ну, я думаю, это нужно выносить на референдум, как сделали в Харькове, предложили, по крайней мере. Если большинство в городе хочет снести памятник, без проблем, это большинство, с решением большинства. А так, это, по-моему, немножко больше на вандализм похоже. Я думаю, что это надо было сделать, э, ну, как на, на государственном уровне, что это уже не актуально, скажем так, чтобы не было ну чтобы таких акций как бы таких вот э, хулиганских можно сказать и отрицательно и в принципе плохое прошлое у Ленина <laughs> с УНР связано ну это как бы неправильно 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 потому что это как бы ну, историческая какая-то ценность да можно их, если их не нравятся кому-то эти памятники можно где-то их в сторонку отнести кому интересно приходить и ну это историческая память ну, мне, на мое мнение, ну, не должны сносить памятник Ленину. Полностью его поддержим. Отрицательно, это вандализм. Первое мнение это о том, что сносят памятники. Ну, может быть, как бы никому этот памятник и не мешает. ну, память о том, что это все-таки символ беспредела, однозначно. Не знаю. Но ну, мое мнение такое. Ну, второе мнение, я не знаю. Но ну, памятник, он памятник, он никому не мешает фактически. Не знаю. Я еще не определился для себя окончательно. Я против. История есть история. Я тоже против, потому что так власть никогда не захватывают. Это чудовищно. В Европе это невозможно. Это неправильно. Неправильно. Надо это самое их не сни в одну сторону какую-то, чтобы память осталась. Неправильно. Это память должна быть. История. Да. Зачем их сносить? Глупые какие-то. Если даже вы их решили их снять, то снимите аккуратно и увезите, а здесь поставьте, для как музей должен. Этим быть. событиям, которые происходят с... Действительно, ага. для да. чего? Глупо. Это глупо. Я считаю, что это не очень хорошо. Памятники ни при чем. Но если вы мешать где-то зло, то пусть лучше уже на памятниках, чем на людях, там, на объектах. Это просто вандализм. Больше я никак не могу назвать. Где-нибудь вы видели в других странах. Такого нет. Говорю, противники он Кромвеля памятник напротив Карла. Заклятые враги ведь. Но почему-то они до сих пор стоят. Столетия прошли. Я против. Потому что это наша история, оно должно все на местах остаться. Я противник. Очень плохо. Почему? Ну, мы считаем, это что это делается? неправильно. Это что кому-то от этого стало легче, я не знаю. Мне кажется, Нет. Памятники. Отрицательно. Я вместо памятников ставил бы этих бы породов, которые их снимают. Это история. Люди воевали за это, люди верили в это. А они сейчас берут их с Это нормально. Я считаю, что их надо привлекать к уголовной ответственности за эти вот деяния свои.